once again, my YouTube family, and welcome back to the channel. If you're new here, I'm the Crazy Reactor. This is going to be an exciting episode, and welcome to my music discovery journey. Please like, share, comment, and if this is the kind of content that you like, don't forget to hit the subscribe button. Stay tuned till the end of the video. I'd really love to know your remarks in the comment section. To my returning subs, thank you so much for the love and support. And to continue supporting the channel, you can do that by clicking on the Buy Me a Coffee link, both in my bio and description. Also, you can click the same link to recommend a song. And let's get to the business of the day. I'm going to react to this is a blind reaction. I'm going to react to Diana Ankudinova's Blizzard. I don't know what it means. It's a blind reaction, guys. So we are about to find out. Let's dive into it. Ну, а сейчас, оставайся, мы объявим нашу следующую участницу сюрприз. Сейчас для всех, кто уже победил или кто ждет своей участи, я хочу, чтобы на эту сцену вышла уникальная девочка, победительница второго сезона международного вокального шоу «Ты супер», обладательница гран-при суперсезона «Ты супер». И, между прочим, видео с ее выступлениями, ты помнишь, сколько посмотрели? Больше 10 миллионов. Больше, нет. Ее выступление на проекте набрало в интернете более 350 миллионов просмотров к этому моменту. Итак, Wow. Interesting. встречайте, Диана Анкудинова. Где-то там, за окном, ходит зима. Сеет снег, белый снег, ночью и днем. И меня тишиной сводит с ума. И опять не уснуть в доме пустом. Белым вьюга, думаю, кровь. Где-то ты засыпаешь, где-то, но не со мной. Где-то там в тишине ходит играль. Ему, как и мне, сон не найти. Где-то там. Oh, guys, listen to that range. Вдалеке никогда ты не поймешь. Где-то там не со мной, так и не узнаешь ты. Саваном белым юга, думаю, кровь. Где-то ты засыпаешь. I just love the backgrounds, just really corresponding with the mood in the atmosphere. Но не со мной. Кружит белая вьюга, тихо ходит зима. Слышишь, как замерзаю снова я без тебя. Спасибо. Ваши аплодисменты, Диана Анкудинова. Ой, как же хочется, чтобы таких проектов, как «Ты супер», было на нашем телевидении еще и еще больше. Весь мир узнавал таких. Wow, now that is the Diana Ankudinova that I recognize, the queen of goosebumps. For a moment there, she almost gave me goosebumps. Okay, Diana Ankudinova is the queen of goosebumps, but at this point, I've really gotten used to her. She's so talented, like so talented. So if you watch till the end of the video and you're a fan of Diana Ankudinova, let me know your remarks in the comment section. If you're new to Diana Ankudinova, let me know your remarks in the comment section.
and what the song means to you. What does this song means to you? Blizzard. Okay. And thank you for watching till the end of the video. Please like, share, comment, and don't forget to hit the subscribe button. And to recommend a song or support the channel, you can do that by clicking on the Buy Me a Coffee link, both in my bio and description. I'll really appreciate. So guys, see you in the next video. Bye bye for now.